Отзывы на электрокамин Electrolux EFP P2520LS черный. Очень долго выбирала электрокамин, этот выбрала так, как была хорошая скидка, решила брать. И не прогадала. Камин очень реалистично горит, треск дров очень успокаивает. Проверяла работу обогревателя. Да, слышно, как работает, но меня совсем не напрягает, греет хорошо, 20 квадратных метров точно быстро нагреет. Несколько режимов обогрева, меняет режимы, подсветка тускнее и ярче, дрова шумнее и тише могут потрескивать. Пульт вам в помощь. К Новому году была отличная покупка. Очень атмосферно. Тепло и уютно. Рекомендую однозначно. Покупал камин жене на день рождения, она давно о таком мечтала. Решили поставить его в зал, но удобно то, что всегда можно передумать и поставить его в любое другое место. Смотрится стильно, отлично вписался в наш интерьер, очень нежный нейтральный цвет. Управлять им тоже легко, даже инструкция не нужна. Греет на ура, ничем не отличается от настоящего камина, однако мусора от него не остается.